Будущее сотовой связи. Учитывая текущий спрос на безлимитные тарифы, прогресс в мессенджерах и соцсетях, возможности использования виртуальной реальности и вообще появление нейросетей, некоторые эксперты высказывают предложение, что в будущем абоненты будут платить за аренду отдельного канала связи, а не за объем трафика. Предположим, что цена за использование такого канала будет зависеть только от пропускной способности и, возможно, не будет высокой из-за сильной конкуренции между сотовыми и кабельными операторами. А что об этом думаете вы?